Вітаю вас! Це програма тема дня на ліантебе, у якій ми з експертами обговорюємо важливі події. Мене звати Іван Голуб і сьогодні у нас в гостях кандидат економічних наук, головний фінансовий аналітик агенства Експертрейтинг Віталій Шапран. Добрий вечір. На До суті, дякую, що завітали. А говорити ми сьогодні. Будемо про прогнози Світового банку для України і чи слід вважати їх катастрофічними. Что ж, Световый банк погибший прогноз по Украине. У поточному році падение ВВП с 7,5% до 13% и зростання инфляции с 40% до 50%. С чем это может быть повязано? Я считаю, что это уже не новость, потому что ввиду этого ведущие инвест-компании Сию, Драгон и прочие, они уже снижали прогноз по ВВП. Мы еще в первом квартале говорили о том, что снижение будет выражаться двузначной цифрой. Будет ли это 12 или 15 процентов или выше, это будет зависеть от, в том числе и ситуации в зоне АТО и ситуации на сырьевых рынках, потому что Украина все равно остается зависимой от экспорта. Сейчас после девальвации экспорт все больше влияет на нашу экономику. Вот. И, к сожалению, пока на сырьевых рынках ситуация такова, что мы не можем похвастаться э, тем, что конъюнктура экспортная развернулась в нашу пользу. Поэтому, э, видимо, под действием этих факторов э, Мировой банк э, ну, в принципе, как бы сообщил рынку то, о чем этот рынок давно уже знал. Но об этом теперь узнала просто более широкая общественность, то есть те инвесторы, которые ориентируются на прогнозы международных организаций. Друзья, в тот же час МВФ прогнозирует падение ВВП на 9%. Я думаю, что он буквально вот по окончанию работы миссии они тоже ухудшат этот прогноз, потому что мы уже видим, что у нас было там 17% падения в первом квартале. И для того, чтобы сбылся прогноз в 9%, должен быть рост в четвертом квартале и в третьем. Ну, банк сегодня анонсировал рост, хотя еще квартал не закончился. Он анонсировал рост ВВП в третьем квартале на 1%. В всяком случае об этом поспешили сообщить информационное агентство. Но мне очень сложно понять, как не закончился квартал, а уже анонсируется рост. Поэтому обычно квартал заканчивается, и через 10-15 дней появляются первые прогнозные показатели. Я думаю, что реально экономика Украины достигнет дна, абсолютного дна где-то в конце четвертого квартала под Новый год. То есть, потому что у нас именно, я напомню, в 2014 году была проблема именно в четвертом квартале. Именно с этого квартала началось большое падение. То есть будет низкая база сравнения и э, после этого уже ВВП может расти. Те данные, которые сейчас публикуют украинские органы власти о том, что ВВП в 2016 году вырастет на 2,4%, э, ну, им, скажем так, можно верить, потому что база сравнения настолько низкая, что Можна ожидать вот такого ну я бы назвал это нулевого роста да? то есть этот рост, который не принесет счастья населенню и не принесет оживлення деловой активності существенной. Но формально он состоится он зафиксирует то, что мы достигли дна, и начали постійно Ось У наступному році за прогнозом Світового банку зростання ВВП буде складати 1% у 2017-му 2, у 2018-му 3, а інфляція у наступному році сповільниться до 23-4%. НБУ ж прогнозує зростання ВВП на 3,1%. На 2,4%? Тобто, ну, да, То різні істочники говорять по-разному. З рахунок чого просто може відбуватися це зростання? За счет низької бази зрівняння, за счет того, що ми дуже добре упали мы за 2 роки, 2014-2015, ми лишились п'ятої частини економіки, приблизно. То есть, если брать, что 3% ВВП это Крым, э, ушел под контроля властей политических, э, брать э, часть предприятий в зоне АТО, которые там, вот, как в Иерусалиме, да, то есть э, эта часть работает на Украину, там принять платежи по безналу, получает возврат НДС и так далее, а эта часть не работает. То есть там очень сложно вести статистику. Но в целом, вот потеряв 20%, мы начнем восстанавливаться. Но я согласен и с Мировым банком, и с НБУ в данной ситуации, что восстановление быстрым не будет. Вот, то есть можно спорить там 1-2 или 3 процента в принципе для экономики реального сектора разницы нет. Вырастет экономика на 1 или 3 процента. То есть фактически можно говорить, что проект держбюджета будет еще много раз перераховываться? Конечно, он был опубликован, но он же был опубликован после того, как его отозвали из парламента. Вот. То есть, если говорить о прогнозах правительства, то я у вас напомню вам содержание постановления Кабмина Февральского, одного из постановлений, которым они устанавливали три варианта. Один из вариантов предусматривает, что падение ВВП составит около 12% это худший сценарий. То есть говорить, что э, политические власти страны были не готовы к наихудшему сценарию нельзя, но нужно понимать, что наихудший сценарий в экономике уже реализован. Ось і ще до зростання держборгу за прогнозом Світового банку знову ж таки у 2015 році сягне 156 70% ВВП. Це катастроф... катастрофічно чи ні? Ви знаєте, сам показатель не являється катастрофою. Якщо ви піднімете історію опросу, то в Японії він уже більше 200%. Но там займ осуществляється на 30-ті і І процентні ставки, менше 0,5% – це не в діковинку. Вот. У нас ситуация другая. У нас как бы Министерство финансов благодаря своей так сказать, напористости раздвинуло горизонты за реструктуризации, но процентные платежи остаются высокими. То есть такая половинчатая ситуация, и здесь есть некий спасительный фактор. Если политические власти страны и Национальный банк примут решение, что нужно все-таки гривну револьвировать и нужно укреплять, то, конечно, прогноз Мирового банка не сбудется, потому что существенная часть этого госдолга она оформлена в валюте. И кредиты, которые представляет МВФ, тоже оформлены в иностранной валюте. И курс гривны к доллару и пьера существенно влияет на показатель соотношения груза долга к ВВП. как то влияет на эти показатели реструктуризации Держборга, который мы сейчас проводим? Ну, непосредственно на вот эти 157 процентов, я думаю, что нет, потому что, как правило, при реструктуризации там идет списание, 20 процентов они доверились, но, опять же, из-за роста курса, я не думаю, что этот показатель существенно поменяется в сравнении, например, там с мартом 2015 года. Но сама реструктуризация, она позволит открыть дорогу для укрепления гривны для, или для ее что мы сейчас наблюдаем, потому что э, если э, на рынке сложится ситуация, когда до конца года у нас и на 2016 год платежный горизонт будет очищен, то есть нам не надо возвращать долги по госбумагам, нам не надо делать это из золотовалютных резервов, вот, то создадутся все условия для роста золотовалютных резервов Национального банка и, соответственно, для уверенности участников валютного рынка в том, что ситуация, если гривна если не укрепится, но, во всяком случае, будет стабильной. И сейчас именно этот сценарий развивается ну, уже порядка около Місяць. Ось щодо українських банків, знову ж таки, Світовий банк прогнозує, що буде відбуватись скорочення до 100 банків з нинішніх 137. Тобто, якщо виходити з цих прогнозів, то треба ліквідувати ще 37 банків. Чи може таке статися? 27. Вот, ну, если смотреть по 27, да, если смотреть по отчетности, вот на первое, на седьмое еще минус два банка уже ввели временную администрацию. Ну, понимаете, введение временной администрации, ведь банки возвращаются. Ну, вот один из банков, по-моему, Астра, да, то есть он в него ввели временную администрацию, потом его кто-то выкупил, и они обратно вернулись на рынок. То есть здесь сказать сложно, но, ну, будем говорить, примерно 30, да. <связывая> Насколько я понимаю, Национальный банк собирается предложить концепцию слияния мелких банковских учреждений, и тот, кто это пожелает сделать, это сделать сможет. В принципе, я считаю, что то, что Мировой банк взял на себя силу озвучить именно цифру 100, это уже есть большой победой, потому что ранее по рынку в куларах экспертов, экономистов ходили цифры 30-40 банков, то есть это было вообще непонятно для нашего рынка, и, видимо, путем переговоров они сошлись на какой-то общей цифре. Но насколько это корректно, это уже второй вопрос. Сколько корректно вообще устанавливать количество банков? В тех же Соединенных Штатах их там больше 7 тысяч банков. В Германии очень много земельных местных банков, которые тоже, э, там, ну, скажем так, несколько сотен. Да? Вот. Поэтому э, то, что мы видим сейчас на рынке, это объективная реакция банковской системы на сокращение экономики. Мы потеряли пятую часть экономики, у нас исчезла пятая часть банковской системы не по количеству, а по активам. То есть сжимается реальный сектор, происходит сжатие банковского сектора. Я думаю, что административно вмешиваться в эти процессы не стоит, потому что они естественные, рыночные, и а, Национальный банк, я знаю, исповедует а, а, рыночную концепцию а, во всем и в, на валютном рынке. Почему вы здесь не примите ее в регулирование. Когда в контексте этого скорочения дуже важным является питание фонда гарантирования вкладов, фактично с а, возьмутся кошты для выплат. Ну, фонд гарантирования, как фонд, который по своей природе дефицитный в любой кризис, это было и в США в период кризиса судосберегательных касс, это было и в Европе, во Франции, в Италии. Вот, то есть дефицит проявляется это так, когда банкротится большое количество банков. Когда экономика начинает работать и восстанавливаться, банкротства банков прекращаются, фонд гарантирования постепенно за несколько там, десятков лет наполняется ресурсами, постепенно раздает свои долги. Вот. Сейчас я считаю, что фонд является условно неплатежеспособным, то есть самостоятельно у него нет ресурсов для того, чтобы выплачивать те большие долги. И он является заложником ситуации совершенно объективная, когда вводились временные администрации в отдельные банки, цена на активы была рыночной, на балансе не учитывались по справедливой стоимости, пока фонд обработал все эти проблемные банки, пока он провел нейтрализацию активов, пока он собирался их продавать, цена на них упала, потому что у нас идет кризис, вы сами видите, что падают цены на недвижимость, и поэтому у фонда в портфеле образовалась дельта, которая существенная и которая должна быть профинансирована Минфином. А другой вопрос, что когда это финансирование происходит, ведь эти там все, последние 21 миллиард, они падают на счета банков, которые занимаются выплатами. И кто-то из лиц оставляет деньги, кто-то не оставляет, но в любом случае эта ликвидность впрыскивается в систему и она отражается на валютном рынке. То есть обсуждать надо, наверное, вопрос насколько... Тактика фонду буде адаптивною для того, щоб стабільність на валютному ринку і для того, щоб одновременно не підривати довір'я як банківської системі. Зрозуміло. Нещодавно президент Порошенко заявив, що економічне зростання можливо, може відновитись найближчим часом. Власне, що малося на увазі, та яким чином це може статися? Но мы возвращаемся к теме четвертого квартала, то есть очень низкой базы сравнения. Я считаю, что экономика, можно говорить, что экономика восстанавливается, если будет, а, или рост от квартала к соответствующему кварталу прошлого года, либо рост хотя бы в процентном соотношении к предыдущему кварталу. Вот если мы достигнем одной из двух ситуаций, то можно будет говорить о том, что экономика Украины начала восстановление. При этом вот первая ситуация предпочтительная, когда у нас состоится рост по отношению к прошлому году. Это будет ну, безапелляционно свидетельствовать о том, что восстановление началось. Я считаю, что ну, ждать восстановления в третьем квартале не стоит сейчас. Если и будет какой-то там 1% проанонсированный сейчас властями, то это будет скорее не восстановление, а просто сигнал к тому, что мы вот упали на дно, немножко отскочили и все. То есть дальше более существенные темпы роста должны быть 3-5% процентов для того, чтобы показать, что экономика восстанавливается. Когда можно ждать отведенного Ну, я, я, думаю, что это будет конец четвертого квартала. То есть это будет либо четвертый квартал, и мы это увидим вот после получения новогодней статистики в первом квартале 2016 -го года, либо это будет первый квартал 2016 -го года. То есть не, думаю, что это состоится раньше. Вот. Определенные позитивные посылы сейчас есть. Это успешная реструктуризация более-менее. Ну, Скажем так, приемлемая, исходя из тех условий, в которых находился Национальный банк и Министерство финансов, была сегодня снижена учетная ставка до 22%. Это тоже влияет, хотя не сильно, но влияет на стоимость, стоимость денег в экономике, влияет на процесс восстановления экономики. Вот. И ожидается снижение норм ограничений на валютном рынке. Уже в принципі анонс был и частично уже по э, норм норм ограничений на валютном рынке состоялось. Це Віталій, дуже вам дякую. А телеглядачам нагадаю, що сьогодні у нас в гостях був кандидат економічних наук, головний фінансовий аналітик агентства «Експерт трейдинг Віталій? Шапран. У студии для вас працював Иван Голуб. Это была программа «Тема дня». До наступных встреч.